Вольтера «Орфея и Евридика», но не в исполнении Виардо, потому что уже этой записи нет, в современном исполнении. Послушайте, пожалуйста. Но то, что пела Полина Виардо. Несмотря на свою молодость, она уже успела завоевать европейскую известность и признание крупных светил музыкального мира. Ее талантом восхищались Куна и Лист, Майерберг и Вагнер, Глинка и Рубинштейн. Поэты посвящали ей стихи, писатели восторженно говорили о ее бархатном голосе, идущем из души, об исключительном таланте трагической актрисы. Один из современников так рисовал ее картину. Полина Виардо отличается благородной, несколько строгой физиономией, но совсем тем исполненной выражения приятности. В ее поступе есть какое-то пленительное сочетание величия и непринужденности. У нее гибкий стан, блестящий, черные, как смоль, волосы. Цвет лица пылко испанки. Все движения ее грациозны, верны, естественны. Говорили, что родом она испанка, дочь и ученица знаменитого на всю Европу тенора Гарсия, выходца из цыганского квартала Севильи. Но в Петербург она явилась незнакомкой, и ее выхода ждали с любопытством. Никто не знал, что именно России она будет обязана своим успехом. Россию она назовет вторым отечеством, испытывая к ней вечную признательность. Вот писал ее первым появление Тургенев. Шел севильский цирюльник, в котором Виардо исполняла роль Розины, картины первого акта, комната в доме Бартоло. Входит Розина, небольшого роста, с довольно крупными чертами лица. Некрасивый, подумал я, в самом деле, сказал сосед сзади. Вдруг совершилось что-то необыкновенное. Раздались такие восхитительные бархатные ноты, каких, казалось, никто никогда не слышал. По залу мгновенно пробежалась электрическая искра. В первую минуту мертвая тишина, какое-то блаженное оцепенение. Но молча прослушать до конца — нет, это было выше всего. Порывистое браво. Порывистое «браво, браво» прерывали певицу на каждом шагу, заглушали ее. Восторг не мог вместиться в огромную массу людей, жадно ловивших каждый звук, каждое дыхание этой волшебницы, так внезапно и всецело завладевшая всеми чувствами и мыслями. Да, это была волшебница, и уста ее были прелестны. Кто сказал некрасивую, нелепость? Этот чарующий голос заставляет вспомнить стихи Блока. Приближается звук, и покорно щемящему звуку молодеет душа. Тургенев любил все тонкое, изысканное, в вещах, в природе, в людях. И этот голос, обволакивающий, таинственный, серебряно-хрустальный, он не мог не полюбить. После встречи с Виардо Иван Сергеевич написал стихотворение, которое поражает
сколько видит.